Всем привет! Рада вас видеть на своем канале «Северный Кипр глазами студента». Меня зовут Полина, и сегодня я вам хочу показать видеообзор на свое общежитие, где я проживаю, Akdeniz Dormitory, либо по-турецки Akdeniz Yurdu. Ну что ж, поехали! Наше общежитие делится на два блока, правый и левый. Я проживаю в правом. Общежитие разделено на два блока, то есть на мужской и женский. Но также, насколько я наслышана, здесь есть и общий блок, где проживают девушки и парни на одном этаже. Мы подошли поближе ко входу в мое общежитие. Стоит упомянуть, что на территории университета есть как частные общежития, которые я в дальнейшем, возможно, вам покажу, и государственные, в которые я проживаю. Вот одна из государственных общежитий на территории универа. Ну что ж, давайте посмотрим наше общежитие изнутри. Как заходите в наше общежитие, сразу справа от вас будет лобби. Здесь зачастую студенты проводят вечерами очень много времени, общаются, учатся, просто кушают, заказывают еду, смотрят фильмы и просто все вместе весело отдыхают. На данный момент каникулы, поэтому по вечерам здесь очень мало народу, что, собственно говоря, тоже создает комфорт. Слева при входе расположен ресепшн 24/7. Здесь работают сотрудники и смогут ответить и помочь вам в любой ситуации. Персонал разговаривает свободно на английском языке. Наше общежитие делится на несколько блоков. Один из них, покажу вам, это блок B. Здесь очень просторные коридоры, как вы можете даже уже услышать, есть эхо. Ну и расположены комнаты на первом этаже. На каждом этаже, в каждом блоке есть кухня. Пойдемте покажу вам ее. Ну что ж, вот мы и с вами добрались до кухни. Здесь, в принципе, есть все комфортные условия для готовки. Есть плита с 4 конфорками, также микроволновка, раковина. Ну и в целом это все. У нас в коридоре меня очень впечатляет наш вид. Посмотрите. А сейчас я вам покажу обзор нашей комнаты. Добро пожаловать в нашу комнату. У нас комната на 2 человек, на меня и мою соседку, с которой вы познакомитесь чуть позже. Также стоит упомянуть, что у нас в общежитии 2 раза в неделю происходит уборка. Это очень удобно на самом деле, потому что мы за это в принципе не отвечаем. Как я уже упомянула ранее, у нас в комнате 2 кровати, и также у нас меняют белье раз в 3 или в 2 недели, как-то так. Но изюминкой нашей комнаты, как по моему мнению, считается вид. Посмотрите, какой он прекрасный. К сожалению, погода не совсем точно передает эти краски, но у нас вид на море. Каждое утро я встаю, беру стакан воды и наслаждаюсь этим видом. В комнате также у нас есть 2 стола письменных, но мы зачастую здесь готовим, так как кухня у нас находится в другом помещении. Очень на самом деле уютно, но, если честно, мне иногда не хватает закрытых полочек. Новый год относительно был не так давно, но у нас все равно в комнате есть новогоднее настроение. Хочу вам показать стол моей соседки, то есть вся правая сторона комнаты это моя, вся левая сторона моей соседки. У нас в комнате имеется кондиционер. Очень удобно, особенно сейчас, потому что на улице достаточно прохладно, в комнате тем более, и мы зачастую его используем как обогреватель. В комнате есть телевизор, но если говорить честно, то мы вообще его не смотрим. Большим преимуществом и спросом у нас пользуется наш личный холодильник, потому что мы с Лизой, с моей соседкой, любим готовить. Ну а сверху у нас стоит все для приготовления также пищи, такое как паста, специи и так далее. И 2 чайника, которые мы купили с Лизой самостоятельно. Мне очень нравится в этой комнате, что у нас есть такой огромный шкаф с большими полками. Все вмещается, буквально вся одежда, даже если у вас там, не знаю, 3 больших огромных чемодана, все поместится внутрь. Ну и последний объект в нашей комнате, который хотела бы вам показать, это ванная комната. Здесь достаточно все просто. Раковина, туалет, ну и также душевая. Ну что ж, мини-рум-тур по
по нашей комнате подошел к концу. Большое спасибо вам за просмотр. Обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте пальцы вверх. И увидимся с вами в следующих видео. Всем пока!